хвалят еду, которая стоит на столе. А потом оказывается, что это не так. Ну вот. Что касается Валеры, он сказал почти правду. Потому что я у него когда спросил, Валера, я хочу тоже сочинять стихи. Мы с ним стали снять. Я помню первое стихотворение. Может, ты его сам прочтешь? Нет, я сегодня не рискую отнимать время. Каждая минута твоя дорогая. Минута дорогая. Да, люди пришли увидеть тебя. Да, извините. Это вот издатель, которому, благодаря которому издана эта книга, и вообще многое сделал для... Вообще я написал пьесу. Пьесу, где главный герой Эрик Радзинский и товарищ Сталин. Ну, это такая ночная фантасмагория. Мне хотелось бы, чтобы вы прочитали, и, может быть, кто-то откликнулся бы. Я думаю, что она любопытная. Я не могу сказать, что это... Какое-то очень. Но для меня это открытие. Если вы захотите, я вам смогу какие-нибудь кусочки прочитать. У меня действующие лица. Да. Товарищ Сталин, Жуков, Шостакович, Зюганов, Ахматова. Вот такие. Жванец. Вот такие действующие лица. Но сначала я вам прочитаю то, что я люблю. Я люблю Маяковского. Сейчас я прочитаю вам кусок из его поэмы «Проект». Слышно хорошо? Микрофончик надо бы. Держите. Да нормально. Столбовой отец мой, дворянин, кожа на моих руках тонка. Может, я стихами выхлебаю дни и не увидав токарного станка. Но дыханием своим, сердцебиением, голосом, как замострием изыбленного в ужас волоса, дырами ноздрей, гвоздями глаз, зубом и скрежетелом, звериный ряд, ёжью кожи, гнева брови с борами, триллионом пор, дословно всеми порами. В зиму, в осень, весну, в лето, в день, в сон. Не приемлю, ненавижу это все. Все, что в нас ушедшем рабьем вид, все, что мелочинным роем оседало и осело бытом, даже в нашем краснофлагом строе. Я не доставлю радости видеть, что самозарядок сил. За мной не скоро потянете, а в упокой его душу таланте. Меня из угла ножом можно дантесом в мой не целить лоб. Четырежды состарит, четырежды омоложенный, до гроба добраться что? Где б не умер, умру пая, в какой трущобе не лягу, знаю, достоин лежать я с легшими под кратом лагу. Но за что не лечь, смерть есть смерть. Страшно не любить, ужас не сметь. За всех пуля, за всех нож. А мне когда? А мне-то что? В детстве, может, на самом дне 10 найдут сносных дней. А то, что другим, для меня этого, этого нет. Видите, нет его. Верить бы в загробь. Легко прогулку пробную, стоит только руку протянуть. Пуля мигом жизнь загробную начертит гремящий путь. Что мне делать, если я вовсю, всей сердечной мерою, всей мир, жизнь сию, верю, верую. Пусть во что хотите ждание уделяться. Вижу, вижу ясно, до галлюцинаций. Кажется, вот только с этой рифмой разбежись и вбежишь по строчке в изумительную жизнь. Мне не спрашивать, да это ли детали. Вижу, вижу я до деталей. Воздух, воздух, будто камень в камень, недоступный для тлен.
и украшений россиянку. Высится веками мастерская человечек воскрешений. Вот он, большеловый тигр химии, перед опытом на мощный лоб. Книга вся земля выискивает имя, век двадцатый. Воскресить кого? Маяковский его. Поищем ярче лица. Недостаточно поэт красив. Крикну я вот с этой, с нынешней страницы, не листай страницы, воскреси! Сердце мне вложи, кровищу до последних жил, в череп мыслью долби. Я свое земное не дожил, на земле свое не долюбил. Был я сажен ростом, а на что мне сажен? Для таких работ родная тля. Перышком скрипел я, в комнатенку сажен. Плющится, очкается, в комнатный бутер. Что хотите, буду делать даром, чистить, мыть, стереть. Матас, месть. Я могу служить у вас хотя бы швейцаром. Швейцары у вас есть? Был я весел, долг веселым. Если еще горе наше не пролазно. Нынче обнажают зубы, если только чтоб хватить, чтоб только лязнуть. Мало что бывает, тяжесть и горе. Позовите, пригодится шутка дурья. Я шарановый гипербол. Аллегории буду развлекать стихами благой. Я любил, не стоит старым рыться. Больно, пусть живешь и болью дорожать. Я зверье еще люблю. У вас зверинцы есть? Пустите их зверю сторожа. Я люблю зверье, увидев собачонку. Тут булочная одна, сплошные плеши. И себя и то готов достать печенку. Мне не жалко, да, ешь. Может быть, когда-нибудь дорожка из зоологических аллей, и она зверей любила, тоже вступит в сад, улыбаясь, вот такая, как на карточке в столе. Она красивая, ее, наверное, воскресает. Ваш 30-й век обгонит стаи, сердце раздиравших мелочей. Нынче недолюбленные наверстаем звездностью бесчисленных ночей. Воскреси меня хотя бы за то, что я поэтом ждал тебя, откинув будничную чуть. Воскреси меня хотя бы за это. Воскреси свое, дожить хочу, чтобы не было любви служанки за мужа. Бог хлебов. Постели проклят, став слежан, чтоб всей вселенной шла любовь, чтоб жить не в жертву дома, дыром, чтоб мог родни отныне стать, отец, по крайней мере, миром, землей, по крайней мере, мать.